А Бодька готовит шаурму, маринует лучок, ну, делает ладно. сметанный соус. Короче, у нас нормальный ужин будет. Так, есть. Все, ребята, перекладываем тесто в форму. Ой, зайчики, спасибо, даже тесто. Алиш, сколько масла? 120 грамм было, Наталья. Тесто вот такое вот. Оно вот такое да, вот такое оно должно быть, да-да-да. Оно вот такое. Форма у меня 20 на 20. Квадратная. А. Так что ты, если ты утром приехала, то во сколько вы выехали? Ну, в 22.30. А, вы на поезде, слушай. Ну как, хорошо доехали поездом? Ну да. Да? Угу. Что ты скажешь? Лучше, чем на машине? Конечно. Да? Намного подсохло. Угу. Я сегодня включила твое видео, там, у меня было 10 минут времени, я включила. Ты знаешь, Самвел, я с тобой согласна, вот эти стряпухи на районе, которые считают нормальным вот так вот обскубать человека, это пипец. О, а. Я про маму, я маму имею в виду, то, как ее подстригли, это ж сегодня... Это сегодняшнее же видео, ничего не платит. Да, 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 да. Едки да. Mm -hmm. Поэтому я с тобой полностью согласна. Что это ни в какие ворота не лезет. Так скубать людей в 2024 году. Это уже. Жетко, как после тифа. Ну, знаешь, вот честно. Пришла женщина с нормальной длиной. Вот это от филировочка, филировочка. Вот эту. Так. Есть. Капец, лук едкий. А, на всю Ивановскую. Да, тесто да. песочное, а шарлотка бисквитная. Да, Юля, наверное, вы правы. Так, девчонки, вот так вот я тесто расквашиваю по форме. Хорошо, под соус? Под соус? Вот. нормально. Да, ребята, на этой кухне и мы помещаемся с Боди. Фух, так, есть. А чему ты не заценил Наде брови? Я что-то не рассмотрел. Да, да, у Надюхи тоже покрасили. И маме покрасили, и Надюхи. Я сразу заметила. Заметил. У мамы просто ей как-то ярче их сделали. Мама вообще их да, да. подстрелилась, блядь. Я, я, я прям, я понимаю... И пана оба глаза, блядь, глуха, этой прической. Я тоже, я прекрасно понимаю твой праведный гнев. Потому что я, кстати, мне очень нравится, когда у Татьяны Васильевны, когда у нее вот так отрастает, и у нее ей даже на глаза чуть, когда вот заходит, и вот такая стрижка очень идет. А вот это, когда ей делают филировочку, подстреленную челку, Башкирия привет, знаешь. Ну да. А цвет ей вот этот очень идет. Мне очень нравится. Вот как такой. С красновинкой. Ну, да я ее красил в больнице еще. А, еще в больнице, да, красил? Да? Надя тоже обскубли и брови, как у Брежнева. Надя еще более-менее сидела. Надя, девчонки, мне как-то показалось, что Надя нормально ну, нормально. Я не знаю, Надя стригли или нет, но по Наде я вообще ничего не заметила. Значит, нормально. Не фиртите на пенсии, ржала снимала. Да, это очень смешно было. Как мальчишки бальчиз, блядь, сиди. Так, есть. Честно, коробочка тут такой. Да, э, так, Алина, а где любимое платье Богдана? Какое? Которое на меня огромное? Э, висит в шкафу. Так, все, девчонки, берем сливы и разрезаем пополам. Предварительно помоем. Так уж и быть. Знаешь, разрезаем кверху. Квер, а что книзу написано в рецепте? Сабелла, что написано? Чтоб сок вытекал куда? Скажи Не мне. Не надо, чтоб сок вытекал. Надо? Не надо. Значит, разрезом книзу? низу? Э, да. Кверху, кверху, разрезом. Так, подожди, будет что-то сок. Ну как он вытечет, если снизу будет шкурка? Разрезом кверху. Все, разрезом кверху есть? Так, написано 12 слив, правильно? 6 слив. 6? Да. А что написано 12? 12 половинок будет там. А, -а, -а понял хоть. Все, теперь я поняла. Делаем. Нет. Так. 14 секунд X3, ребята. Да? Да. <плес> да ты что, сайт это уже все? Так, все, девчонки, разрезаю сливы и вставляю в пирог и будем выпекать. 170 градусов, 45 минут. Все, начинаем. Да. Лайкните, так, нет. Разрезаем до и посыпать цукором с корицей. Все, сейчас будет, девчонки, есть жуэси. Да, разрезаем кверху, видишь. Да, все, делаем. делаем. Больше жодных Ты делаем, разрезаем кверху? Да. да. Видишь, как он? Мы засыпали. Ой, оно, оно, а ну, а ну, покажи. А. Это сахар с корицей потом, по-моему, перемешивается, да? Да. Можешь мне показать финалочку еще? Да. Покажи. В общем завтра, Коля. Ой, красота! А, все правильно. У тебя шесть. 6... Сколько у тебя? Шесть 6... слив? 12... Нет, подожди. Сколько у тебя Самвел, У тебя там восемь и восемь. 16. 3d4. А и... 3ж4, 12. Вот. Он остынет. Ага, все есть. На историчности. Да, что можно поставить, оно будет. Ничего не будет. Оно остынет. Да, девчонки, это. Нет, посыпать не после выпечки. Посыпать во время выпечки. А выпечкой. после выпечки посыпать пудрой можно. Вот Нет. я пудрой. А это все. Так, сам тогда мне надо 12,5. Ну да. Ну, выкладывать я в круглая форма, квадратная форма.